все видно, давай. Все видно. А ну, раз-два у нас жоры. Как вы видите, это законно было. Одежда макана, но никого не было.

O zniezhka ty a pomnite <tune> jak byli Ivan panov А хто я дивилася, це якраз і доставалося. Хто тебе гляжу? Я найбільше била кажа, навіщо. Диноферу не я бачила А неї. А ти Так. На проводи а, деду, родич. Родич. А, а, я її бачила з нею, а то говорила. Ну дуже слабенька вже така. Буза поспускали, блядь. Ты не выходишь. Я Матюка обала, конечно. Я думаю, Матюка. Матюка, посиди. Ну, не знаю, что ты сделаешь. Ты не будешь. Ты рассказывай, рассказывай. И тут не так, слышишь? Вода не так, хватит. а ну, скрути. Ты не взял с собой? Прищепка. Кайдан, кайдан. Ну, вот что хлеба с тем, этим самым, из аппаратом тем. Я же тебе ездил в Бровки, тебя шукал там. Кто? Я. ось, іммігрірував оттуда. Хто це -то, тобі сказав, Баба? Бабка. Погано шукав, блядь. ти. Okay. Любку бачив. Я не знайшов, блядь. Любка гайдаша приїжджала. Вона не приїхала? Ні. А Ларки немає Кравченко? Обіцяла позвонити. Та, конечно, Ларку кравчик, куди подавай зразу. як? я не бачив, блядь, 35. От вас на хуліт на тебе дивиться. бачив ось позавчора? Як 35. Його бачив. Що скажу, коли сіхав, бачив, то за дуром стояв ти. Девно? Біля Базара. Біля Базара. Ні, не біля, а біля, біля, біля думу я бачив тебе. Так, 10А, 10Б. Хоч небагато збору. Дутя, ніякого інтернету нашого класу. Чуєш чи ні? Підприємш. <реку> <Я, реку> <прийду. реку> Наш вас интернет не должен попасть, Он там никому не нужен. Фотографии нам пришли, а интернета никакого, чтобы бачили там, что мы съели, что мы ему. Да. Ну шо, давай так, покажи, ну все, давай. Китченкова, кто, кто начинает? Черкова, Наташа писала мне, чтобы все прислали фотографии по интернету. Ну, а, молодцы, хорошо. Да. Ну, давай, Леша. Давай, скажи, почему. Давайте давай, по очереди, вот так, по два давай, голова, давай.

Здравствуйте, мои хорошие, мои любимые, мои самые-самые. Вы меня видите, а я вас, к сожалению, не вижу. Но я помню, какими вы были. Юные девочки, все красавицы, скромные, улыбчивые, доброжелательные, умные и добрые мальчики. И у всех вас сияют глаза. Вы тогда не знали еще горьких жизненных разочарований, жили надеждой на прекрасное будущее. Такими вы были, такими я вас помню. Научились ли вы преодолевать разочарование, беду? Часто ли у вас бывают неприятности? Улыбаетесь ли вы сейчас почаще? Давайте вместе улыбнемся. А теперь несколько вопросов. Кто кого любил, помните? я вас помню. Научились ли вы преодолевать разочарование, беду? Часто ли вас бывают неприятности? Улыбаетесь ли вы сейчас? Почаще улыбнемся. А теперь несколько вопросов. Кто кого любил? Помните? Конечно". Конечно. Конечно, такое не забывается. А кто с кем сидел за партой? Помните? Конечно. Конечно". Но никогда не забывайте, что вы, выпускники шелестовской средней школы, школы, которые, которые прошли лучшие ваши годы. Не забывайте учителей, какие бы, как бы вы к ним ни относились, каждый чему-то вас научил, каждый хотел дать что-то хорошее когда будете поминать умерших одноклассников, не забудьте помянуть и учителей, ушедших в мир иной. И вот мой тост. Всегда помните друг друга, помогайте друг другу, и жить вам будет легче. Выпьем за ваше здоровье, семейное благополучие, за долгие годы вашей жизни. И да хранит вас Господь. Помню, на предыдущих встречах вы просили меня прочитать Прочту стихотворение Дмитрия Кедрина в вот сердце.

Я, конечно, хотел с вами поприсутствовать, но у меня не получается, как раз работаю день. Но что я могу сказать? Конечно, хотелось бы всех увидеть, интересно посмотреть, кто помолодел, кто постарел, кто как выглядит. И у Чингиза Айтматова есть такие стихи, очень такие интересные. Пить можно всем, но надо знать, где, с кем, когда и сколько. Я, конечно, хочу, чтобы вы выпили и за себя, и за меня, и я за вас тоже подниму бокал. Всем счастья, здоровья и всего самого наилучшего. Все. Благодарю, Николай Алексеевич. Все наикрасиво. Хотелось бы увидеть. Конечно, такое не забывается. А кто с кем сидел за партой? Помните? возможно и забыли, но никогда не забывайте, что вы выпускники шелестовской средней школы, школы которая, в которой прошли лучшие ваши годы. Не забывайте учителей, какие бы как бы вы к ним ни относились, каждый чему-то вас научил, каждый хотел дать что-то хорошее. Когда будете поминать умерших одноклассников, не забудьте помянуть и учителей, ушедших в мир иной. И вот мой тост. Всегда помните друг друга, помогайте друг другу, и жить вам будет легче. Выпьем за ваше здоровье, семейное благополучие, за долгие годы вашей жизни. И да хранит вас Господь. Помню, на предыдущих встречах вы просили меня прочитать стихи. Прочту стихотворение Дмитрия Кедрина «Сердце». Девчину пытает казак у плетня, Когда ж ты, Оксана, полюбишь меня? Я саблей добуду для крали своей И светлых цехинов, и звонких рублей. Девчина в ответ – заплетая косу. Про то мне ворожка гадала в лесу, Пророчит она, мне полюбится тот, Кто матери сердце мне в дар принесет. Не надо цехинов, не надо рублей, Дай сердце мне матери старой твоей. Я пепел его настаю на хмелю, Настоя напьюсь и тебя полюблю. Казахского дня замолчал, захмурел, борща не хлебал, соломаты не ел, Клинком разрубил он у матери грудь. И с ношей заветной отправился в путь. Он сердце ее на цветном рушнике э, каханой приносит в косматой руке. В пути в него помутилась в глазах. Сходя на крылечко, споткнулся казак, и матери сердце, упав на порог, спросила его, не ушибся, сынок. Это святворение в какой-то мере касается, наверное, каждого из нас. Ведь мы осознанно или неосознанно, бывало, ранили материнское сердце. Давайте попросим у них прощения. Простите нас, дорогие родители. Следующий тост за ваших родителей, вырастивших и воспитавших таких детей. Пьем с благодарностью. Третий тост будет, когда встречусь с вами. Любите жизнь, радуйте жизни, встречайте чаще. Мне хотелось очень быть с вами, но так получилось. До встречи!